Самое на руках, хоть тут, так? Да, да, тут и тут болят, боль ужасная. Я ночами не сплю. Сердцебиение, мне тяжело дышать, хотя я владею энергопрактиками, я могу тебя восстановить, там я не могла ничего с собой Что ты о себе думала? Какая ты? Это программа, которая у тебя в руках? Сидит? Проглотила. Поэтому у тебя проблемы с руками, потому что ты проглотила и ты это не прожила корректно. Конфликт самознаменчина. Я что срубила? Я растяпа. Я что срубила не так? что а ж я такая вот без рука. Помни, как она тебя подначивала, как у тебя падали инструменты, как ты резала кутикулу. Но сейчас силой выбора данного мне слышу. Я выбираю отдать тебе эту программу. Готова распрощаться с болезнью? Уже полгода болят руки, ничто не помогает, на что обратить внимание. Расскажите, будь ласка, что у вас с руками, когда началось, трошки поговорить со мной. Заметила я это в ноябре, что вот руки тяжело поднимаются. Это я была на массаже, была в Украине, я живу сейчас в Польше, ну уже почти 10 лет. Я обратила внимание, что как-то мне больно руки поднять. Потом это все начало накапливаться. Я уже начала связываться с тем, что я начинала работать маникюром, хотела заниматься, mm -hmm. и у вот меня лопатки болели, я думала, может быть, это в связи с физической работой, потому что во время работы мне болели, я это уже забросила. Mm -hmm. Но вот руки у меня, они не поднимаются, не знаю, видно мне или нет, они не в, не в бок. У вас что, у вас зажим где на лопатках, на хребте где-то? Да, да, потому что я уже начала изучать суджок, делала по точкам, по иглам, уже йогу обратно вернулась к йоге. На реабилитацию ездила, но мне там они мне руки, мне руки сильно болят, они мне руки там реабилитировали. Она надо а, наверное, а руки что, у вас кисти, что, то мне. У меня вот болят сами мышцы. Ага. на руках, хоть тут, так? Да, да, тут и тут болят, боль ужасная, я ночами не сплю, у меня уже за этого, уже нервы начинают применяю, пробую все, перепробовала все практики. Сейчас купила у венецкого реабилитолога еще такую зарядку онлайн делаю. Он, ну, это для, он говорит, что это спазмированные мышцы, и она вам будет легче. А, дату народжения, будь ласка, скажи дату народжения и имя твое. Яна, 10.03.77. Яночка, 10.03, зараз разберемся, 03.77. Угу. Дивимося, руки. Дивись, я тобі зараз скажу, а ти мені перше кажеш, що приходить тобі в голову. Добре? Якась ситуація, де ти відчула, що або з тобою поступили несправедливо. Або ти поступила з кимось несправедлива, і що відчуваєш, що ніби ем, або мені потрібно було зробити щось інакше і почуття провини, або, по відношенню до тебе якась ситуація зв'язана з масштабуванням, чи з тим, що ти хотіла щось зробити, тобі не дали зробити, е, де тобі хотілось відштовхнути. Ну, побити, грубо кажучи, да? Е, чи щось утримати, або там ти з якогось проекту чи з роботи пішла утримати, але не вийшло? Яка була ситуація? Аж голова розболілася. Смотрите, первое, если первое, что пришло на голову, я здесь работала в Польше, и там действительно со мной поступили ну несправедливо, это были украинцы, uh -huh. э, с которыми я работала у поляков. Uh -huh. Это первое, что пришло. Если. Да, это, это, это было перед этим, как начало болеть начали болеть руки. Не, это было раньше. раньше. Надо, чтобы сейчас было, да? Ну, нет, нет. Вот смотрю, я а в ноябре начали болеть руки. Вот эта ситуация, о которой я говорю, когда она произошла? А эта ситуация намного раньше произошла. Насколько раньше? Лет семь назад. Не-не-не, нет. Вот перед тем, как начали руки болеть. Смотри, это могла быть похожая ситуация. Вот то, что 7 лет назад, там тоже может быть боль запрессованная, но эта ситуация была похожая на, на на подобную, и оно могло, знаешь, как, ну, наложиться. Ну, смотрите, еще если, если вот на, накануне, то в сентябре я обучилась на, э, на маникюр, мастера маникюра. Я там все что-то решила глупостью заняться такой. И э, я собиралась идти в, э, в салон работать. Uh -huh. Ну, мне там, я когда практиковала у этой женщины в салоне, которая согласилась мне взять и... Во-первых, мне там было не тяжело, когда приходилось, и дома я на своих клиентах, мне все равно, все хорошо получалось, там у нее, то я инструменты роняю, меня вот так вот, как сейчас трясет, э, сердцебиение, мне тяжело дышать, хотя я владею энергопрактиками, я могу себя восстановить, там я не могла ничего с собой сделать, я там резала кутикулы, все пальцы, э, ну, все-то как-то так у нее складывалось, что ну, все, все у меня там не это... І, і как то от не пошло. Ну от, от, от смотри, конфлікт, конфлікт самознецінення. Конфлікт самознецінення. Я щось зробила, я растяпа, я щось робила не так. Та що ж я така, от безрука. Розумієш, оце ось е, відсутність спритності. От що щось я робила не спритно, не так. Та що ж це таке? Я ж тут дома нормально роблю. Розумієш, і от за це таке гнобління себе. Це твої руки, які болять, бо у тебе на відшутні стоїть 14, це та справа. Це та справа, якою ну, душа твоя відгукнулась, манікюр. І дивись, що ти кажеш. Я вирішила займатися глупостю. Ну, тяжело фізично було для мене. Але ж тобі подобалось. Ну, По початку так. Да. А коли перестало когда перестало подобаться? Когда физически мне тяжело стало работать, и я поняла, что это, наверное, я не потяну такую работу. Это было в том салоне? Да. Я там еще не начала работать, я только ходила на стажировку, но э, не дошла до того. А потом ты работала, после этого салона ты работала? Я дома только работала. Ну, после этого салона ты работала дома? Да. А с вот этой хозяйкой салона, вот это напряжение было или что? Был ли конфликт какой-то, ты просто... Ну, такого тебя... конфликта не было, как-то вот я, ну, она просто как-то вот открыто, ну, как она вот любит подначивать, вот как-то при, при клиентах вот меня там, ой, что ты там не знаешь, что и что это, и вот как-то меня, ну, отталкивала от нее, не хотела, ну, как с ней работать, она там, ну, как-то, как вот, все, все ясности мне не рассказала, что обычно, ну, как студентов берут и, и, сажают их в салон спрактиковать, она мне этого как бы не рассказала, но, может быть, и я не знала, что надо об этом спросить, а больше ж нигде практики не наберешься. И да. как, как ты, вот в этот момент, когда она тебя подкалывала, и вот что ты о себе думала? Какая ты? Это программа, которая у тебя в руках сидит. Ну, то есть, какая? Просто проглотила. Не было знать. Я не спрашиваю, что ты проглотила. Понятно? Поэтому у тебя проблемы с руками, потому что ты проглотила, и ты это не прожила корректно. Какая ты, когда тебя вот подначивает, когда у тебя падают инструменты? Как... какая-то. Вот. Ну что ты себе думаешь? Я никчемная, я не справилась, я недолуга. Ну то есть давай программу. Ты как-то о себе думаешь, эта программа у тебя в руках. То есть ты себя обесцениваешь, что ты что-то делала неправильно, у тебя болят из-за этого руки. Ты хочешь освободиться от этой боли, вот уже после этой Я консультации? Хочу. Давай Это тогда… Правильно, иди. слово мне больше приходит. Ну, они все, в общем, они все подходят, и никтёмная, и… Как ты, скажи, как ты сама себя ощущаешь, вот погрузись даже, вот мысленно прям погрузись в ту ситуацию, вспомни, как она тебя подначивала, как у тебя падали инструменты, как ты резала кутику, вот что ты про себя, что ты чувствовала, что ты думала про себя? Ну, бездарная какая-то. Я бездарная, я бездарная. Готова распрощаться с болезнью? Да. Да, закрывай глаза, делай глубокий вдох, выдох. І на выдохе, пожалуйста, погружайся внутрь себя. Угу. Погружайся, по, по, погружайся в ну, не знаю, українською чи російською. Ти російською думаєш, тому... Все. Ні, ні, я, ну просто мені важливо, якщо ти говориш на русском, значить, ти думаєш на русском, Мені важливо коди давати на тому языке, на котором ти думаєш. Погружайся вглубь себя, еще раз, пожалуйста, глубокий вдох, выдох. Угу. И теперь мысленно, как на лифте своим сознанием, опускайся в свои руки. И посмотри, как вот эта программа в руках, вот эта боль в мышцах, как она выглядит, как ты ее видишь, какой образ там. Ну, лучше не лезть, наверное, вот руками что-то такое идет мне. Вот У -у -у. Это ты так думаешь, лучше не лезть туда руками. А как это выглядит, как что это, как жидкость, как какие-то шипы, то есть как это выглядит? Ну такое какая-то желеобразная масса, такое мягкое такое какое-то вот, э, обтекаемое. Обтекаемое в мышцах, да? Как? Оно тяжелое, легкое, какое? Вот оно, ну такое наверное легкое, как желе, вот и. Э. Угу. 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 Оно в двух руках, да, Ян? Ну, да, в двух, но больше в правой. Угу. Да, потому что правая сторона у нас отвечает за социальную реализацию, именно за работу, за отношения по работе, в партнерстве или где-то. Угу. А левая тоже иерархия, подчиненный начальник, а ты эту женщину видела как выше себя, как начальницу. Хорошо, давай теперь на каждом вдохе, собирай из своих рук это все желе и на выдохе выдыхай через рот себе на руки, как бы выводи из своих мышц руки ладошками вверх и просто выдыхай себе на ладошке эту программу, вычищай свое тело, вдох, выдох. Мы немножко подождем, а ты подыши, прям повытягивай хорошо до тех пор, пока не увидишь, что все твои ручки чистые, а вот это желе, оно у тебя в руках, просто вне твоего тела. Угу. Глибокий вдих, тягнеш видах на свої ручки, витягуєш свого тіла, свою програму. Угу. Угу. Е. е. Вытягла все, да? Теперь посмотри на свои руки, как оно выглядит. Не-не-не-не, не открывай глаза внутренним взором. Посмотри на свои руки, как вот выглядит это вот желе. Ну или как оно, может, трансформировалось как-то. Это же, знаете, такое зеленое, как вот в фильмах показывают фантастический, такое, как это жидкое зеленое, яркое. Вот оно. Что-то такое. Хорошо, поставь теперь перед собой эту начальницу. Поставь перед собой эту начальницу. И я буду говорить слова, а ты мысленно присоединяйся к моим словам, как будто бы их говоришь ты. Хорошо? Как ее зовут? Э -э, биата. Биата. Ее биата. Биата, хорошо. Э -э, скажи, биата про себя, не шевеля губами, просто как будто бы ты говоришь эти слова. Беата, в сентябре месяце я проходила у тебя практику. И мне было очень неприятно слышать в свою сторону твои обесценивающие комментарии. Тогда я тебе не сказала, что со мной так нельзя, И эта проглоченная обида сформировала болезнь моих рук. И я начала думать о себе, что я как там прозвучало у тебя, ты сказала программу. Я, бездарный, бездарный. Я, я что я бездарная, что я бездарная. И с этой программой я жила с того самого периода своей жизни, и у меня начали болеть руки. Но сейчас. Силой выбора, данного мне свыше, я выбираю отдать тебе эту программу и сказать тебе, глядя в глаза, мне было неприятно, и со мной так нельзя. И да, возможно, я с чем-то не справлялась, потому что я новичок была в этом деле, и да, я разрешаю себе не справляться. И это не значит, что я плохой специалист. Каждый из нас с чего-то начинал, был новичком и делал ошибки. И мне хотелось от тебя поддержки, а не подколок. Вот прям прочувствуй каждое слово и скажи, да, ты можешь во мне разочароваться. Я не идеальна, я такая, какая я есть. Я человек, я могу быть разной. Я не идеальный специалист, но я хороший специалист. И отдавай ей эту программу, вот ей отдавай или положи у ее ног. Угу. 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 И скажи, ты знаешь, я попутала тебя со своими родителями, которые обесценивали меня. Но сейчас я это вижу. И я выбираю думать о себе по-другому. Я такая, какая есть. Я имею право тебя разочаровать. Я имею право себя разочаровать. Я понимаю, что ошибки ⁇ это часть пути. Это нормально. И я выбираю сейчас о себе начать думать по-другому. Яна, как ты хочешь начать себе думать по-другому? Вот вместо я бездарная. Трудно, чтобы... Именно в это, ну, за вместо, вместо, вместо этой программы. Да, вместо я бездарная, да. Угу. Что-то мне идет умно, не знаю, насколько оно тут актуально, но у меня все получается. Вот, у меня все получается. Даже если у тебя не получается с первого, второго, десятого раза, с одиннадцатого обязательно получится. Невозможно, чтобы не получилось. В одном случае возможно, что не получится, если ты умрешь, у тебя закончится карма этого тела и воплощения. Во всех других случаях невозможно, чтобы не получилось. С какой-то попытки да получится. У меня все получается. У меня, проговори внутри себя, у меня все получается. Я разрешаю себе не справляться. Я разрешаю себе быть не идеальной. Но точно у меня все получается. Глубокий вдох. Выдох. Как сейчас чувствует тебя, себя, твое тело? Ну, Легкость. Uh -huh. uh -huh. Какая эмоция? Что эмоциональный? Какой фон? Знаете, такое ну, спокойствие, как будто бы то ли грустно, что uh -huh. вот. Вот что-то такое, как-то вот, как избавился от груза. Вот, uh -huh. как uh -huh. Uh -huh. Какое маленькое новое решение, маленькое действие ты можешь сделать после этого эфира? Не открывай глазки еще. Вот заземлить новую программу. У меня все получается. Вот какое маленькое новое действие ты можешь как крючочек кинуть, чтобы зацепиться в новой реальности? Я сегодня хочу провести эфир в инстаграме коротенький про... на тему здоровья. Супер, отлично. И даже если будет что-то пойдет не так, не факт, что это пойдет что-то не так, но может пойти на то, чтобы ты в критический момент о себе прям во время этого начала думать, нет, у меня все получится, у меня все получается. Да, в новую, с новой программой, да, глубокий вдох, выдох. Посмотри на своим мысленным взглядом на свои руки, что там поменялось, может же быть другой какой-то образ уже в руках. Они такие э, ну, надежные, крепкие, как кости, вот нету такого, что они вот висят у меня, у -у -у -у. бездыханное тело, вот они действительно висели у меня. У -у -у. Класс, а я даже вижу, вижу знаешь, как, как крылья даже, ну это как я тебя энергетически ощущаю, что вот как руки становятся крыльями, которые вот ты начинаешь их чувствовать и со временем полетишь. Хорошо, делай глубокий, еще раз глубокий вдох, выдох и открывай глазки, возвращайся. Спасибо вам большое. Напиши мне, пожалуйста, через какое-то время, что с твоими руками, да? И вот твоя мантра, у меня все получается. Да, я не идеальный специалист, но я хороший специалист. Если у меня не получается что-то, это точно про то, что я иду, делаю, Стою, падаю, иду вперед, но я действую, я не лежу. Не получ... Получается все только у одних людей. Или у мертвых, или у тех, которые лежат на диване, ничего не делают. У тех все получается, у них нет такого, что у них что-то не получается, понимаешь? Так, давай карту для тебя потянем. Давайте. Это мне что-то надо сказать? И... Нет, я просто для тебя потяну под твой запрос. Смотри, ну давай, давай, погро... пограй у це ще один рік. Ти вже розумієш, куди рухатись, і ресурс для досягнення бажаного достатньо, але й досі не пускаєш зміни у своє життя. Потрібно ще почекати. Що ж, це тільки твій вибір: узяти і досягти бажаного прямо зараз, закінчити стосунки, змінити роботу, з'їздити в подорож мрії, перестати спілкуватися з токсичними людьми або продовжити ще гратися. Сцены с сломанными игрушками, еще рик, два, десять. Про, про, что, про что эта карта, как ты думаешь, в разрезе твоего запроса? Ну, если именно в разрезе запроса, вот, ну, потому что так, то я, наоборот, мне непонятно. Если вот взять руки, то, наверное, отпустить эту ситуацию с этой космет... косметологом. Да, перестать, да. Хотела приехать просто поговорить, и как-то все вот не получается, то я занята, то у нее времени нет. И вот я хотела, наверное, это надо отпустить, где-то, потому что чувствую, что все равно меня, я вроде бы как бы отпустила, но подсознательно я, наверное, держу какой-то еще... Не-не, у, у тебя болят руки из этого. Смотри, ты можешь, если есть потребность поговорить, чтобы отпустить, ты можешь это сделать. Если тебе достаточно было этой практики внутреннего решения, что все, со мной так нельзя. Я, ну, в следующий раз я точно скажу, что мне неприятно. Ска понимаешь, ну, вот э, из взрослой. А ты почему? Потому что авторитетная фигура, видимо, маме, ты боялась говорить, если она тебе. Да, я ее, наверное, как-то на нее перенос сделала, потому что мне уже я чистилась после нее, у Виктории. Да. Э, и вот я, я чувствую, что вот, ну, вот я ее, наверное, перенесла на нее фигуру, да. и вот но я уже так в последнее время, вот эта ситуация меня научила, я ее, видимо, еще не до конца отпустила, я проработаю это, либо поговорю с ней, либо сама. А вот я просто заметила, что эта ситуация мне научила, я в последнее время начала так граница стать, там, где я думала, ай, ну что-то там заморачиваться не буду, я там, сейчас я уже четко говорю, там, спокойно, без каких-то там никакой там вот нету надмерности там злости, агрессии, спокойно людям проговариваю. я так не люблю, мне так не это. Вот я уже так четко заметила, что эта ситуация меня научила все-таки не замалчивать там, ой, там, ну что там буду там воздух на ветер гонять там слова там. Люди так понимают или я так понимаю, что мне. А сейчас уже начала проговаривать, я просто не позволяла себе это проговорить. потому что мама тебе, видимо, прессовала тебя за твое мнение, и ты боялась маме сказать я была тупита бездарная, это я помню. Да, поэтому вот смотри, карта тебе говорит, что тебе достаточно знаний, внутреннего ресурса, перестать в это играться, в эту поломанную программу, понимаешь? Одно дело, например, я могу промолчать из своей мудрости и понимания пустоты и кармы, что я этого человека создала, и я не буду отвечать гневом на гнев, потому что это моя проекция, это моя картинка. Это будет одна ситуация. А другое дело, что ты из своей травмы, из своей обиженности, неумения проговорить, что тебе неприятно, из своих проекций на других людей, как маму, да, это другая совершенно карма, другая ситуация. Да, я начала путать, вы знаете, спасибо, что вы сказали, я начала путать в последнее время, что я думала, что я из мудрости промолчу, видимо, где-то были там травмирующие ситуации, я их просто путала, где надо сказать, а где просто мудро на это посмотреть. Uh -huh. Да. Да, потому что все-таки, если бы, я говорю, не вру, только результаты, да, если бы ты мудро прожила эти ситуации, они тебе не осели в, тво... они осели в твоем теле, понимаешь, ты начала думать, что ты там бездарная, безрукая, руки не с того места, я не так что-то делала, вот это обесценивать себя. Да слушай, ну мы все начинаем с чего-то, мы все делаем ошибки, это нормально, что падает инструмент, понимаешь, ну всегда можно сказать, ой, извините, я волнуюсь, там, ну, отшутиться, понимаешь, вот если есть вот эта самоценность и понимание пути, что никто из нас не идеален, все с чего-то начинают, все делают какие-то ошибки, у нас постоянно какие-то траблы в компании происходят, что-то человеческий фактор, кто-то что-то забыл, кто-то завтыкал, я или команда, ну, какие-то по мелочам, знаешь, вот, ну, глобально в целом все окей, но когда ты, там, работаешь с людьми, с большим потоком, а маникюр, мастер маникюр это все равно поток людей, все равно что-то да происходит, ну, ну окей, я справлюсь с этим, я взрослая, я справлюсь с этим. Я даю себе право на... Я начала какой-то попадать не, или травму, или что-то мне триггерило, после того, как захожу к ней в салон, хотя раньше на процедуры ходила нормально, вот в качестве работодателя к ней зашла, то я заметила, что у меня, что вот, ну, я отрет, я даже сама не могла проработать все такие состояния, что у меня аж так ну выйти даже вот это состояние мне безусловной любви не, не, не могла я удержать, она настолько она мне заваливала вот, по ему, ну, ну, как состоянием своим, что я где-то где-то глубоко на мне какую-то травму показала, подсветила и я не могла к ней ну ничего с этим уже я столько уже и, псих, и психологами столько прорабатываю и сама там смотрю и и она мне как-то вот... Ну, мне всегда вот Бог посылает, а когда уже долго прошу, мне всегда Бог таких великих учителей посылает. Я всегда попадаю на разборы именно к таким великим учителям. Поэтому я так глубоко благодарна вам, что я попала к вам. Даже подсознательно побежала быстро красить, Но вдруг сейчас попаду в эфир, чтобы хоть картинку вам не испортить. Круто. Да, нет, не. Кони мешают. Обычно только на конюте. Даже сидит на мультик смотрит, даже не подошла ни разу. Хорошо. Я тебе желаю выздоровления. По большому счету мы симптоматику сняли. Твоя задача теперь вот провести эфир с ощущением, что у меня все получается. То есть вот то, что энергию легкости в теле мы взяли, новую программу. Тебе нужно сделать какое-то небольшое, маленькое действие. Хорошо? Я вам позже напишу, как только у меня будут изменения. Обязательно читайте всегда. Да. Может еще подкупить настройку за 15 евро выздоровления, она так и называется на, на русском, вот, чтобы закрепить, уже ты знаешь причину, почему у тебя руки вот это, да, а уже зная причину, уже настройка будет прям классно тебя еще исцелять и перенастраивать твое ДНК, все. Вот, вот это то, что еще можно докрутить. Хорошо, все, отдужуй, Яна. Спасибо. Все, всего доброго, Спасибо. на все доброе. Дякую. Так, ну що, мої хороші? Хтось тут питав, чи можу я зробити для себе цю практику для якоїсь частини тіла? Ну, народ, ви можете собі апендицит вирізати, звісно, можете собі зуб посверлити, заплобумувати, можете. Але якщо ви не розумієте технологію, не розумієте, що воно, звідки воно, чому воно, ну, собі робити, ну, не знаю. Зверніться до спеціаліста і привчайтеся платити гроші людям, які фахівці. Не потрібно самі собі робити операцію. Може загноїтися. Або можете війти в якийсь стан, потім не вийдете, не завершите. Там все, що завгодно може бути. Потрібен бути спеціаліст, який вас проводить в це, розумієте?